Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Киев принимает 11-й ежегодный форум Ялтинской европейской стратегии, традиционно проходящий в Ливадийском дворце в Ялте, но из-за российской аннексии Крыма его перенесли в украинскую столицу. По мнению ведущих политиков нашей страны, эта встреча может стать хорошей платформой для стратегического развития Украины. На месте, где проходит встреча, работает наш корреспондент Наталья Пругар. Она на связи со студией. Наташа, доброе утро. Рассказывай, что сейчас происходит на форуме, кого тебе уже удалось увидеть из высокопоставленных гостей. Здравствуй, Катя. Ну, с минуты на минуту здесь ожидается президента Украины Петра Порошенко, президента Эстонии Томаса Генрика Ильвеса и президента Европарламента Мартина Шульца, который откроет официальную часть конференции. Отмечу, что тема форума Новая Украина, Новая Европа и Новый мир. И нам удалось пообщаться с организатором и основателем форума Виктором Пинчуком. И он надеется, что эта площадка даст возможность получить ответы на многие вызовы, которые сегодня стоят перед Украиной. И к слову скажу, что конференция будет еще два дня. И на ней ожидают около четырех сотен важных гостей. Ну и надеюсь, что и нам с многими удастся пообщаться. И мы вам об этом расскажем уже в нашем следующем выпуске. Катя. Спасибо, Наташа. Напомню, с нами на связи из Мистетского арсенала была Наталья Пругар, где сейчас проходит ежегодный экономический форум. Ну а мы будем следить и дальше за событиями, за тем, как проходят встречи. Смотрите включение уже в следующем выпуске новостей. Еще 36 украинских военных освобождены из плена боевиков. Об этом президент Украины Петр Порошенко сообщил на своей странице в соцсети. Также глава государства подтвердил ранее обнародованную информацию об освобождении 21 силовика. Петр Порошенко подчеркнул, что время перемирия дает возможность освободить наших военных, укрепить армию, построить мощную линию обороны и защитить города и села. Евросоюз резко ограничил доступ к финансированию пяти российским госбанкам. В черный список попали Сбербанк, ВТБ, ВЭП, Газпромбанк и Россельхозбанк. Трем крупнейшим нефтяным компаниям России также перекрыли кредитование. Западным предприятиям запрещено продавать им технологии в области геологоразведки или бурения. Предположительно, речь идет о Роснефти, Газпромнефти и Транснефти. Газпром в черный список не попал. Евросоюз не будет продавать оборонную продукцию в Россию и расширил черный список невъездных россиян до 119 человек. В ответ на действия России Евросоюз углубил санкции, принятые еще в июле. Речь идет о доступе к нашему рынку капитала, обороны, чувствительных технологий и товаров двойного назначения. Также лидеры ЕС поручили нам составить список лиц, поддерживающих сепаратистов в Восточной Украине. Санкции временные и могут быть пересмотрены к концу месяца, в зависимости от развития событий и выполнения мирного плана. Новые санкции против России сегодня ведут и Соединенные Штаты. Президент Обама сказал, что в США повысят политическую изоляцию и экономические затраты Москвы. Особенно в сферах, предоставляющих важность для президента Путина и его окружения. Прежде всего пополнится черный список российских компаний и лиц, ответственных за дестабилизацию ситуации в Украине. Предполагается, что накажут Сбербанк. Американцам запретят заключать договора с ним на срок более 30 дней. В июле США Ввели санкции против Газпромбанка, Веба, Роснефти и концерна Калашникова. Если бы то, что происходит в Украине, не было так серьезно, кто-то мог бы посмеяться с того, что Россия поднимает вопросы международного права в Организации Объединенных Наций. Весьма странно, что Россия осмеливается говорить о международном праве после того, что произошло в Крыму и в восточной Украине. США и Канада отменили военные учения, которые обычно проводятся на территории Аляски совместно с Россией. Маневры не состоятся по причине напряженности ситуации в Украине. Такое решение приняло объединенное командование воздушно-космической обороны североамериканского континента. Военные учения американцев, канадцев и россиян называются «Бдительный орел». Последний раз их проводили еще шесть лет назад. Напомним, что недавно канадский премьер Стивен Харпер приказал остановить сотрудничество с россиянами в военном сфере. Украинские войска на Донбассе продолжают укреплять свои позиции, оборудовать линии обороны и совершенствовать систему огня. Одновременно восстанавливают боеспособность подразделений и частей. По границе кризисного района села АТО оборудовали более 100 блокпостов и опорных пунктов. Особое внимание уделяется укреплению обороны в районе Мариуполя. В свою очередь террористы и российские солдаты продолжают нарушать режим прекращения огня. В течение минувшей ночи были зафиксированы обстрелы позиций блокпостов наших войск неподалеку населенных пунктов счастья Артем Орловка с применением БМ-21 Град артиллерии и минометов был обстрелян аэродром Донецк военнослужащие вооруженных сил Украины продолжают соблюдать договоренности о прекращении огня и не поддаются на провокации террористов. Национальный банк еще раз разъяснил положение постановления номер 540 относительно стабилизации денежно-кредитного рынка. В частности, при досрочном расторжении депозитного договора в валюте вкладчик получает средства в гривне по курсу покупки инвалюты, установленному полномоченным банком в день его получения. Если же вкладчик планирует получить валютный депозит, депозит, срок действия которого истек, то он может это сделать в валюте, однако в сумме, не превышающей в эквиваленте 15 тысяч гривен в день. Средства с текущего или депозитного счета в национальной валюте выдаются в сумме не более 150 тысяч гривен в день. Примерно такие же правила установлены и для переводов из-за границы. Если вы хотите получить перевод без открытия счета, то вам его выдадут в гривне, но не более 150 тысяч гривен в день по курсу покупки, установленному банком на день получения. Если же вы хотите получить перевод в иностранной валюте, банк зачислит его на ваш текущий счет, и вы сможете снимать валюту на сумму, не превышающую в день 15 тысяч гривен. Банкоматы в Украине выдают только гривню, независимо от типа карточки. Детальное разъяснение постановления номер 540 размещено на сайте НБУ. В сентябре большинство киевлян получат новые квитанции для оплаты жилищно-коммунальных услуг. Все из-за изменения тарифов и взаимоотношений с поставщиками. Ведь последние заключают теперь прямые договоры с киевлянами. В чем особенности новых счетов узнавала Оксана Опрышко. Новая платежка увеличилась в размере до формата А4 и теперь состоит из пяти блоков. Как и раньше, в квитанции будет указана площадь, количество жильцов квартиры и льготы, если таковые есть. Далее идет графа на оплату содержания придомовой территории и потребленного газа. В отдельные блоки выделены счета за холодную и горячую воду, водоснабжение и отопление. В этих блоках зазначено обсяг В этих блоках указан объем потребляемой услуги, тариф и сумма начислений по потребляемой услуге. Если квартиры оборудованы приборами учета, в этих четырех блоках есть места для внесения информации с показателей счетчиков. Текущие, предыдущие и разница. Все эти блоки суммируются и общая сумма уплачивается потребителями сплачиваются с поживачами. Также в квитанции предусмотрена графа для оплаты долга за коммунальные услуги. Если же вы ранее переплатили за какую-либо услугу, можете воспользоваться этими средствами для погашения текущего начисления, указав в специальной ячейке сумму со значком «минус». Правда, нельзя использовать переплату по одной услуге для погашения долга по другой. В графе за отопление начисления выставляться не будут до начала отопительного сезона и внедрения новых тарифов, обещают в столичной администрации. Новые тарифы внедряются с 1 октября. Если отопительный сезон начнется в октябре, то первые начисления пойдут в ноябре. Если отопительный сезон начнется в ноябре, то первые начисления будут проведены в декабре месяце. В сентябре некоторые киевляне еще могут получить квитанции с ошибками, предупреждают столичные чиновники. К примеру, начисления за горячую воду, которые на самом деле не получали. Городминистрации обещают быстро устранить ошибки, нужно лишь сообщить о случившемся в ЖЭК. Если будут индивидуальные случаи, какие-то по дому или по квартире, мы будем делать перечисления. Но, конечно, за отсутствующую горячую воду никто не начислять, не оплачивать в городе Киеве не будет. Учитывая подорожание коммуналки, киевские власти внедряют дополнительные механизмы защиты малообеспеченных граждан. Семьям среднемесячный общий доход, которых за последние полгода не превысил нормативного прожиточного минимума, будет выплачиваться денежная компенсация. Определяется она как разница между суммой, которой она будет платить суммарно после повышения и той, которую она платила до повышения тарифов. За компенсациями в городские отделения соцзащиты уже обратилось 365 семей. Сохранится в столице система жилищных субсидий для малообеспеченных. Размер этой помощи составит в среднем 200 гривен на семью, сообщают в город администрации. Субсидии получат свыше 36 тысяч малообеспеченных киевлян. Оксана Прыжка, Олег Павлюченко, БТБ. Спасибо, что вы с нами. Следим за событиями вместе и до встречи.